В Донецке тихо, чего нельзя сказать о всей области. Не прекращаются бои вблизи Мариуполя. Утром село Широкино подверглось минометному обстрелу. Двое украинских солдат получили ранения. На протяжении дня вблизи населенного пункта шли бои с применением стрелкового оружия. Слышны взрывы со стороны Горловки и Енакиева, сообщают местные жители. По данным СНБО, под огнем также Опытное, Водяное, Пески и Авдеевка. Повреждены железнодорожные коммуникации. Пошкоджено залізничні коммуникации и припинено залізничне сполучення між контрольованою и неконтрольованою территориями Украины на 5 ділянках Донецької області и на 3 ділянках Луганської області. Це призвело до зупинки роботи потужних вугільних і металургійних підприємств регіону, зокрема Маріупольського морського торгівельного порту.